Ученые собрали уникальную 400-летнюю базу наблюдений за молочными морями, редким феноменом, когда океан светится по ночам. Молочные моря – это редкое природное явление, при котором участки океана размером с Исландию светятся по ночам, иногда неделями и даже месяцами. Свечение достаточно яркое, пригодное для чтения. Ученые полагают, что свечение, вероятно, вызвано колониями биолюминесцентных бактерий Vibrio harvey, которые излучают свет при достижении определенной плотности популяции. Этот процесс известен как чувство кворума, когда концентрация бактерий достигает определенного значения, они начинают светиться.